Какой вот этот мощный. Что это за порода, интересно? По-моему, ее током шибанула вот эту лошадку. Вот это огромный вообще просто мощь. Это малыш. Ой, какой у него хвост, как у лисы. Господи. Че это у него такой смешной хвост? Пока он маленький, что ли? Ой. Первый раз такой хвост вижу. Со звездочкой на лбу.